Здравствуйте, мои друзья. Ну чё, полетай маленько. 13 мая сегодня. От винта. Погнали. Чё вату катаете? Что-то не то. Сейчас, подождите-ка. Как-то он странно залетел. Сейчас перезагружу его. Сейчас. Сейчас он. Все. Погнали. Ну, все нормально. Что-то не знаю, первый раз зацепил. Погодка сегодня хорошая. Смотрите, красота какая. Кстати, о птичках. Сейчас я там проезжал. Конечно, это не хищные, но я там ворон видел. Давайте ворон найдем. Может быть, хоть ворон найдем. Вот здесь на этом поле были вороны. Что-то их нету, уже улетели все. Видите, из-за деревьев уже помехи начинаются. Так, подождите, как-то управление странно. Сейчас посмотрим. Нет, вон все нормально вроде. Все вроде нормально.
большая птица. Вот бы ее сейчас встретить. Птица, ку-ку. Что там не видать сегодня птички? Хоть бы ворону идти, что ли. Ворону клюватую, сбить ее. Нет, птиц не видать. Ну, а сейчас уже максимальная высота будет, там 120 все. Вот так вот я находил и летал вот именно в это направление. Встречал мою птицу. На 500 метров улетел. Сигнал начал. Нет, нормально. Сигнал нормальный, стабилен. 500 метров. Вообще без помех. Вон, дали, где я нахожусь. Где мой? Там энергии мало, 43%. Смотрите, плантарей вроде нигде не видать. Они другого цвета должны быть. Нет, все однотонно. Видали, из-за кроны деревьев помехи.
я утопил, летал один раз. В куст вырезался, и там ручей был. И утонул. 250 евро. Ну, сначала пятихаточку хотели. Сейчас уже 10% и будет садиться. Critically low battery warning. Ну еще могу дотянуть, видите, еще 7%. Я до нуля ни разу не разряжал. 6. 5. 'Все, хватит. Хорошего помаленьку.